Я хочу рассказать вам историю, которая изменила мою жизнь. Это случилось много лет назад, когда я еще не понимал простую истину. Люди уходят из нашей жизни не всегда потому, что мы им не нужны. Иногда они уходят потому, что мы сами не умеем их отпускать. И это не слабость, это мудрость, которую я познал через боль. Я вырос в семье, где нас учили держаться за людей, держаться крепко, до последнего, даже когда твои руки уже кровоточат от этой хватки. Мой дед говорил: «Семья — это все, друзья — это опора. Не отпускай тех, кто рядом». И я слушал, я держался, я цеплялся за отношения, как утопающий за соломинку. Но однажды я встретил человека, который стал для меня испытанием. Это был мой друг детства. Назовем его Давид. Мы росли вместе, делили хлеб, смеялись до слез, мечтали о будущем. Но когда мы стали взрослыми, что-то изменилось. Давид стал другим. Или я просто перестал закрывать глаза на то, каким он был всегда. Каждый наш разговор превращался в экзамен. Я говорил о своих успехах. Он находил изъян. Я делился радостью. Он напоминал о том, что может пойти не так. Я просил поддержки. Он отмахивался. «Ты сам справишься, ты же сильный». Но когда ему нужна была помощь, я должен был бросить все и бежать. Иначе я был плохим другом. Я помню тот вечер, когда все стало ясно. Мы сидели в моем доме, и я рассказывал ему о том, как устал. Работа, семья, бесконечные заботы. Я просто хотел, чтобы кто-то выслушал. Но Давид посмотрел на меня и сказал с усмешкой: «Ты всегда любил жаловаться. Другие люди живут и не ноют, а ты все время находишь проблемы». Это было как пощечина. Я сидел и молчал. Внутри что-то сломалось. Не громко, не с треском. Тихо, как умирает свеча. И в этой тишине я вдруг понял: я боюсь этого человека, боюсь его слов, его взгляда, его оценки. Я живу в постоянном напряжении, потому что не знаю, что он скажет в следующий раз. И самое страшное, я начал верить, что он прав, что я действительно слабый, что я ною, что я недостаточно хорош. В ту ночь я не мог уснуть. Я лежал и думал, когда я перестал быть собой рядом с ним, когда я начал взвешивать каждое слово, боясь осуждения, и тогда я вспомнил слова моего учителя, старого раввина, который когда-то сказал мне: «Есть люди, которые любят тебя только когда ты рядом, и есть те, кто любит тебя даже когда ты ушел. Первые держат тебя, чтобы использовать. Вторые отпускают, чтобы ты был свободен. Научись различать». Тогда я не понял этих слов, но в ту ночь они ударили по сердцу. Я начал замечать детали, как после каждого разговора с Давидом у меня болела голова, как я мысленно репетировал, что скажу ему, чтобы не вызвать его недовольство, как я извинялся за то, что просто живу. И главное, как я стал меньше. Меньше радоваться, меньше мечтать, меньше верить в себя. Это были токсичные отношения, но я не хотел это признавать, потому что мы же друзья. Мы же столько пережили вместе. Разве можно бросить человека, с которым ты рос? Я пытался говорить с ним, объяснять, что мне больно, но каждый раз разговор заканчивался одинаково. Давид смотрел на меня с удивлением и говорил: «Ты слишком чувствительный. Это просто шутка. Ты что, обижаешься на друга?» И я отступал, потому что боялся показаться слабым, мелочным, неправым. Я пытался молиться. Просил Бога дать мне силы, чтобы Давид изменился,
чтобы он увидел, что делает со мной. Но Бог молчал. И позже я понял, почему. Потому что изменить должен был я. Не Давид. Я. В нашей традиции есть история об Аврааме. Мудрый, благородный человек, он не стал спорить до бесконечности, когда возник конфликт с его племянником Лотом. Он просто сказал: «Вся земля перед нами, ты иди в одну сторону, я пойду в другую». Это не была трусость, это была мудрость. Авраам понял, что сохранить мир важнее, чем доказать свою правоту. И я начал задавать себе вопросы. С кем в моей жизни я не могу быть собой? С кем каждый разговор — это экзамен? С кем я чувствую, что должен объясняться, извиняться, доказывать свою ценность? С кем мое сердце становится тяжелее, а не легче? Ответ был один — Давид. И тогда я понял. Эмоциональное отстранение — это не жестокость, это забота о себе. Если я не позабочусь о своей душе, кто позаботится? Но я боялся. Боялся остаться один. Боялся, что без него я потеряю что-то важное. Боялся, что люди скажут: «Он бросил друга». И этот страх держал меня в клетке. Я еще не знал тогда, что молчание иногда сильнее тысячи слов, что уход — это не конец, а начало, и что есть 10 правил, которые помогут сохранить душу, когда решишь уйти. Эту историю я расскажу вам сейчас, потому что, возможно, в вашей жизни тоже есть свой Давид, и вы тоже боитесь отпустить. Прошло несколько месяцев после той ночи, когда я не мог уснуть. Я все еще встречался с Давидом, все еще пытался быть хорошим другом, но внутри меня что-то умирало с каждым днем. И однажды я встретил старого раввина, того самого, который когда-то говорил мне про два типа людей. Он сидел в саду возле синагоги, читал книгу. Я подошел и просто сел рядом. Мы молчали долго. Потом он закрыл книгу и спросил: «Ты все еще держишься за то, что тебя разрушает?» Я вздрогнул. Он знал. Конечно, знал. Мудрые люди видят сквозь наши маски. «Я не могу просто уйти», — сказал я. «Это же предательство». Раввин улыбнулся грустно. «Сын мой, истинная сила не в том, чтобы кричать и доказывать. Истинная сила в том, чтобы сохранять спокойствие и внутреннюю опору. Ты думаешь, что любовь — это когда ты можешь достучаться до человека, но иногда любовь — это когда ты перестаешь биться о закрытую дверь». Он помолчал и продолжил. «Уходить молча — это не про игнорирование, это про то, чтобы перестать быть заложником чужих эмоций, перестать объясняться за то, что ты не хотел терпеть боль. Наши предки говорили: «Не будь рабом чужого мнения». Это не просто слова, это принцип, который может изменить жизнь. И тогда он рассказал мне 10 правил, 10 шагов, которые помогут уйти, сохранив достоинство. Правило первое. Признай, что ты не обязан быть рядом с тем, кто тебя разрушает. «Это самый сложный шаг», — сказал раввин. «Мы привыкли считать, что любовь — это обязанность, что если человек важен, мы должны терпеть. Но душа — это святыня. Если ты отдаешь свою душу тому, кто ее ломает, ты оскверняешь свою жизнь. Жертва — это не любовь, если она разрушает тебя». Я подумал о Давиде, о том, сколько раз я жертвовал своим временем, своим спокойствием, своей радостью ради наших отношений. И что я получал взамен? Критику, обесценивание, усталость. Правило второе. Не спорь с тем, кто не слышит.
В каждой семье есть люди, которые умеют говорить так, что после разговора у тебя будто выжили все живое, продолжал Раввин. Они не слушают, они ведут бой. Спорить с человеком, который не слышит, это как пытаться говорить со стеной. Единственное, что ты получишь — усталость и разочарование. Я вспомнил все наши споры с Давидом, как я пытался объяснить свои чувства, а он каждый раз находил способ доказать, что я не прав, что я слишком чувствительный, слишком требовательный, слишком слабый. Правило третье. Не объясняй себя тем, кто не готов понять. Когда человек хочет тебя контролировать, говорил Раввин, он требует объяснений, потому что объяснение — это способ управления. Если ты постоянно объясняешься, ты даешь ему власть над собой. Я вспомнил, как однажды не смог приехать на встречу с Давидом. У меня были дела, я был измотан, я объяснял ему причины, но он только повторял: «Ты же мог бы, значит, обязан». И я чувствовал вину, хотя не был виноват ни в чем. Правило четвертое. Постепенно уменьшай эмоциональную зависимость. Это не значит сразу исчезнуть из жизни человека, пояснил Раввин. Это значит перестать ждать от него признания, перестать искать его одобрения, перестать строить свое настроение вокруг его реакций. Я понял, что был зависим от Давида. Каждое его сообщение проверял с дрожью. Каждое «привет» считал спасением. Каждую паузу воспринимал как приговор. Это не любовь, это зависимость. И зависимость всегда заканчивается болью. Правило пятое. Установи границы без объяснений. Границы — это не наказание, сказал Раввин. Это защита. Научись говорить простые фразы. Я не могу сейчас обсуждать это. Мне нужно время. Я не хочу участвовать в этом разговоре. И ты не обязан объяснять почему. В нашей традиции есть понятие чувство меры. Мера — это граница, которую ты ставишь, чтобы сохранить себя. Если человек не уважает твою границу, значит, он не уважает тебя. Правило шестое. Не ожидай, что человек изменится ради тебя. Раввин посмотрел на меня очень серьезно. Это самая болезненная правда. Мы живем в иллюзии, что если мы будем достаточно хороши, достаточно терпеливы, достаточно любящи, человек изменится. Но изменение возможно только тогда, когда человек сам хочет. Если он не хочет, твое терпение превращается в саморазрушение. Я вспомнил, как Давид обещал быть внимательнее, добрее, понимающе. Он говорил красивые слова, но ничего не менялось. Слова без действий — это манипуляция. Правило седьмое. Прощай без возврата в прошлое. Эмоциональное отстранение не значит мстить или затаить обиду, объяснял Раввин. Это значит, что ты прощаешь, но не возвращаешься к тому, что ломало тебя. Прощение — это освобождение, а не возврат. В нашей мудрости прощение часто сравнивают с очищением души. Но очищение не означает снова войти в грязь. Ты можешь простить и уйти. Правило восьмое. Сосредоточься на себе и своих ценностях. Когда ты теряешь себя в чужих требованиях, продолжал Раввин, ты перестаешь понимать, кто ты. Вернись к своим ценностям. Семья, честность, труд, духовность. Когда ты вернешься к себе, ты поймешь, уходить молча — это не про одиночество. Это про возвращение к себе. Правило девятое. Не позволяй чувству вины управлять тобой. В нашей культуре чувство вины часто становится инструментом манипуляции, говорил Раввин. Ты же должен, ты же обещал, ты же обязан.
Человек, который постоянно чувствует вину, живет не своей жизнью, а жизнью другого. Научись задавать себе вопрос: а это моя ответственность? Если нет, отпускай. Это не жестокость, это мудрость. Правило 10. Помни, что уход — это начало новой жизни, а не конец. Раввин положил руку мне на плечо. Я видел людей, которые уходили и думали: я один, я потерял все. Но спустя время они становились сильнее, спокойнее, счастливее, потому что они освободили место для тех, кто действительно ценит. Когда ты уходишь молча, ты оставляешь пространство для света, и свет приходит не сразу, но он приходит. Я сидел и слушал. Каждое слово ложилось в сердце, как камень в фундамент. Я понял, эмоциональное отстранение — это не про холодность, это про сохранение внутреннего мира, это про то, чтобы не давать другим разрушать твою душу. Если сейчас кто-то в твоей жизни забирает у тебя энергию, радость, спокойствие, сказал раввин на прощание, знай, это не твоя вина, это сигнал. Уходить — это не слабость, это мудрость. Я вернулся домой другим человеком. После разговора с раввином я понял одно: знать правила — это одно, а применить их в жизни — совсем другое. Потому что когда человек рядом, когда он давит, требует, манипулирует, очень сложно не сорваться. Очень сложно остаться спокойным. Я решил начать с малого, с конкретных ситуаций. Первая ситуация случилась через несколько дней. Давид позвонил мне вечером и начал, как обычно, с шутки. «Ну что, опять сидишь дома? Другие люди живут, а ты все время прячешься». Раньше я бы начал оправдываться. Объяснять, что устал, что у меня дела. Но в этот раз я вспомнил правило 2. Не спорь с тем, кто не слышит. Я сказал спокойно: «Мне неприятно, когда так говорят. Я не хочу продолжать разговор в таком тоне», и положил трубку. Мое сердце билось как бешеное. Руки дрожали. Я ждал, что он сейчас перезвонит, начнет обвинять, скажет, что я обиделся на пустяк. Но телефон молчал. И в этой тишине я вдруг почувствовал облегчение. Я не стал объяснять. Я не стал доказывать. Я просто поставил границу и ушел. Это было начало. Вторая ситуация была сложнее. Давид написал мне длинное сообщение о том, как ему тяжело, как никто его не понимает, как все его предали. Раньше я бы бросил все и поехал к нему. Я бы сидел часами, слушал, утешал, пытался помочь, а сам при этом чувствовал себя зарядкой для чужой жизни. На этот раз я вспомнил правило 4. Постепенно уменьшай эмоциональную зависимость. Я не ответил сразу. Я подождал несколько часов, потом написал коротко: «Я занят, поговорим позже». И не стал вступать в переписку. Он прислал еще 3 сообщения. «Ты где? Почему молчишь? Я думал, мы друзья». Я посмотрел на эти сообщения и спросил себя: а это действительно нужно мне? Или я просто боюсь показаться плохим? Ответ был ясен. Я боялся. Но этот страх больше не должен был управлять мной. Я ответил только на следующий день: «Давид, я не могу быть твоей опорой 24 часа в сутки. Мне тоже нужно время для себя». Это было сложно. Это было страшно. Но я стал взрослым, а не плохим человеком. Третья ситуация ударила в самое больное место. Моя мать. Я люблю мою маму, но она всегда была человеком, который вмешивался в мою жизнь, критиковала мои решения,
обесценивала мои достижения, говорила: «Я же мать, я лучше знаю». И каждый раз после разговора с ней я чувствовал себя маленьким, беспомощным, неправильным. Однажды она позвонила и начала: «Ты же обещал приехать на субботу. Ты же должен быть с семьей. Ты же обязан». Я почувствовал знакомое чувство вины, которое всегда накрывало меня с головой. Но я вспомнил правило 9: не позволяй чувству вины управлять тобой. Я сказал: «Мама, я понимаю, что ты расстроена, но это не моя обязанность. Я не могу брать на себя то, что мне не принадлежит. Я приеду, когда смогу, но не потому, что должен, а потому, что хочу». Она замолчала. Потом сказала тихо: «Ты изменился. Ты стал жестким». Я ответил: «Нет, мама, я стал честным. С тобой и с собой». И завершил разговор. Молчание стало моим оружием, не ударом, защитой. Четвертая ситуация произошла на семейном празднике. Мой дядя, человек громкий и уверенный, начал при всех: «Вот ты все время говоришь о своих проблемах, а другие люди живут и не ноют». Раньше я бы опустил глаза, промолчал, проглотил обиду, но теперь я знал правило 5: установи границы без объяснений. Я посмотрел ему в глаза и сказал спокойно: «Мне некомфортно обсуждать это. Давай сменим тему». Он попытался продолжить. «Да ладно, я же не со зла». Я повторил: «Я не хочу обсуждать это». Встал и вышел в другую комнату. Я не устроил сцену. Я не начал спорить. Я просто ограничил контакт и понял важную вещь. Я могу любить, но на расстоянии. Это тоже любовь. Зрелая любовь. Пятая ситуация была самой тяжелой. Давид пришел ко мне домой без предупреждения. Он сказал: «Мы должны поговорить. Ты стал каким-то странным. Ты избегаешь меня». Я пригласил его войти, но внутри все сжалось. Мы сели за стол. Он начал: «Если наша дружба что-то значит для тебя, ты должен быть рядом. Я всегда был рядом с тобой». Это была манипуляция. Я знал это. Но услышать такое от человека, с которым ты прожил половину жизни, это больно. Я вспомнил правило 6: не ожидай, что человек изменится ради тебя. Я сказал медленно, выбирая слова: «Давид, если ты не можешь уважать мои границы, я не могу продолжать в таких отношениях. Я не даю тебе еще один шанс, потому что шансов было много. Шанс — это действие, а не слово, а действий не было». Он посмотрел на меня с недоумением. «То есть ты меня бросаешь из-за того, что я иногда резок?» Я ответил: «Я не бросаю, я ухожу, потому что рядом с тобой я перестал быть собой». Тогда он попробовал другое. Он заплакал. Сказал: «Если ты меня бросишь, я не переживу. Ты же знаешь, как мне тяжело. Ты сделаешь мне больно». И вот здесь я вспомнил слова раввина: «Ты не обязан жить чужими эмоциями». Я сказал спокойно: «Я не могу быть ответственным за твою жизнь. Я могу поддержать, но не могу жить вместо тебя. Это твоя жизнь, Давид, и моя тоже». И снова дистанция. Это не было жестоко. Это было по-человечески. Давид ушел тем вечером. Я остался один. И знаете, что я почувствовал? Страх. Огромный, всепоглощающий страх одиночества. Я боялся, что теперь я останусь совсем один, что без него моя жизнь станет пустой. Но прошла неделя, потом 2, потом месяц, и в этой пустоте я начал слышать себя, свои желания, свои мечты, свои ценности.
Я вспомнил, что люблю читать по вечерам, что люблю гулять в парке, что люблю тишину. Все то, от чего я отказался, потому что Давид считал это скучным. Я понял. Одиночество — это не всегда пустота. Иногда одиночество — это свобода. И тогда до меня дошла главная мысль, которую пытался донести Раввин. Уход — это не просто физическое расстояние. Уход — это внутреннее решение. Ты можешь жить рядом с человеком, но быть эмоционально свободным. А можешь уйти физически, но продолжать жить в его эмоциях. Настоящий путь к свободе — это перестроить внутренний мир. Я начал ходить в синагогу, читать, молиться. Не о том, чтобы Давид вернулся или изменился, а о том, чтобы у меня хватило сил остаться на этом пути. Пути к себе. Прошло полгода. Однажды я встретил Давида на улице. Мы поздоровались. Он спросил: «Как дела?» Я ответил: «Хорошо». Мы поговорили 5 минут и разошлись. Я не чувствовал боли, не чувствовал злости, не чувствовал вины. Я просто был спокоен, потому что я был свободен. Вот что значит уход. Не наказание, не месть, забота о себе. И я запомнил навсегда. Сначала поставь границу, потом уменьши эмоциональную зависимость, затем не спорь и не объясняйся. И помни всегда, уход — это не конец, это начало твоей настоящей жизни. Прошло 3 года с того момента, как я ушел молча от Давида. 3 года, за которые моя жизнь изменилась так, что я сам себя не узнавал. Но не сразу, не в один день. Постепенно, как растет дерево, тихо, незаметно, но неизбежно. Если вы дочитали эту историю до конца, значит, вы уже сделали первый шаг. Вы признали, что в вашей жизни есть человек, который забирает у вас энергию, который делает вас слабее, а не сильнее. Это большой шаг, потому что многие живут в иллюзии, что так и должно быть, что такова жизнь, что таков характер. Но наш учитель, раввин, говорил мне перед смертью одну важную вещь. Он сказал: «Не все, что привычно, полезно, и не все, что давно, заслуживает того, чтобы оставаться в твоей жизни». Эти слова я повторяю себе каждый раз, когда чувствую сомнение. Уходить молча — это не про холодность, это не про жестокость, это не про «я бросаю тебя» и все. Это про внутреннюю силу. Это про то, чтобы перестать давать другим людям право ломать твою душу. Это про то, чтобы установить границы, сохранить достоинство и вернуться к себе. Я дал вам 10 правил. И теперь я хочу, чтобы вы запомнили главное. Вы не обязаны терпеть боль, чтобы доказать свою любовь. Любовь не требует, чтобы вы уничтожали себя. Любовь не требует, чтобы вы постоянно доказывали свою ценность. Настоящая любовь — это когда вам хорошо рядом с человеком, а не когда вы терпите ради отношений. Помните слова, которые я говорил в начале? Есть люди, которые любят вас только когда вы рядом. И есть люди, которые любят вас, даже если вы ушли. Это ключ ко всему. Потому что когда вы уходите молча, вы не просто уходите от человека. Вы уходите от зависимости, от манипуляции, от постоянного стресса. Вы освобождаете место для тех, кто действительно способен любить. Через год после моего ухода я встретил женщину. Ее звали Рахиль. Она была тихой, спокойной, доброй. Мы говорили часами, и после этих разговоров я чувствовал легкость, не тяжесть.
легкость. Я мог быть собой рядом с ней. Я не взвешивал слова, не боялся осуждения, не ждал критики. И тогда я понял, когда ты уходишь, ты не теряешь, ты находишь. Я также хочу сказать вам важную вещь. Уход — это не всегда резкий разрыв. Иногда это постепенное отдаление. Иногда это просто меньшее количество разговоров. Иногда это спокойное «я не могу быть частью этого». И это тоже нормально. Настоящая мудрость не в том, чтобы сделать все идеально, а в том, чтобы сделать шаг в правильную сторону. Даже маленький шаг — это движение, а движение — это жизнь. В нашей традиции есть понятие «шалом» — мир. И этот мир начинается внутри. Если внутри вас нет мира, никакие отношения не дадут вам счастья. Вы можете быть рядом с самым прекрасным человеком, но если вы неспокойны, вы все равно будете страдать. Поэтому уходить молча — это не только про отношения, это про то, чтобы вернуть себе внутренний мир. Это про то, чтобы жить без постоянного напряжения и тревоги. Я хочу сказать вам прямо, глядя в глаза, как говорил бы вам раввин: вы достойны спокойствия. Вы достойны того, чтобы не жить в режиме «я боюсь, что сейчас снова начнется конфликт». Вы достойны того, чтобы чувствовать себя в безопасности в своих отношениях. Если этого нет, это не ваша вина. Это сигнал. И сигнал нужно услышать. Когда вы услышите его, вы сможете сделать выбор: либо продолжать терпеть, либо уйти молча и начать жить заново. Многие думают, что уход — это значит не любить. Но это не так. Иногда уход — это высшая форма любви к себе, потому что если вы остаетесь рядом с тем, кто вас ломает, вы тем самым показываете «я не ценю себя». А если вы уходите, вы показываете «я ценю себя», «я уважаю себя», «я хочу жить». Это не эгоизм, это зрелость. И зрелость — это умение ставить границы. Я хочу рассказать вам, что случилось с Давидом. Через 2 года после нашего расставания он женился. Я узнал об этом случайно. И знаете, что я почувствовал? Радость. Чистую, искреннюю радость. Потому что я понял, он нашел кого-то, кто может быть рядом с ним, а я нашел свободу. Мы оба получили то, что нужно было. Но это случилось только потому, что я отпустил. Сейчас у меня есть семья, дети, работа, которую я люблю, друзья, с которыми мне легко. Я просыпаюсь по утрам и не чувствую страха. Не думаю, с кем я сегодня поссорюсь или кого я сегодня разочарую. Я просто живу, и это счастье. Если вы чувствуете, что эти слова откликнулись в вашем сердце, если вы понимаете, что в вашей жизни есть человек, от которого нужно отдалиться, сделайте это. Не обязательно сразу, но начните. Сделайте маленький шаг сегодня. Скажите себе: я не буду больше жить в страхе. Я не буду больше терпеть боль. Я буду беречь свою душу. Пусть это станет вашим новым правилом. Я помню, как однажды спросил раввина: «А вдруг я ошибаюсь? Вдруг я слишком жесток?» Он посмотрел на меня и сказал: «Сын мой, жестокость — это когда ты разрушаешь другого, а забота о себе — это когда ты не даешь другому разрушить тебя. Никогда не путай эти вещи». Эти слова я храню в сердце. Уходить молча — это не конец, это начало. Начало новой жизни, где вы снова можете быть собой, где вы снова можете дышать свободно, где вы снова можете любить,
но уже не тех, кто ломает, а тех, кто бережет. Я хочу закончить эту историю так же, как начал. С честного признания. Я благодарен Давиду. Да, вы правильно услышали. Благодарен. Потому что он научил меня самому важному уроку в жизни. Ты не можешь изменить другого человека, но ты можешь изменить свое отношение к тому, что происходит. Ты можешь выбрать остаться или выбрать уйти. И оба выбора требуют силы. Но только один из них ведет к свободе. Сейчас, когда я сижу в саду возле синагоги, на том же месте, где когда-то сидел раввин, я иногда вижу людей с теми же глазами, какие были у меня 3 года назад. Усталыми, потерянными, полными страха. И я хочу подойти к каждому и сказать: вы достойны мира, вы достойны любви, которая не требует жертв. Уходите молча, если нужно. Это не слабость, это мудрость. Но я молчу, потому что каждый должен пройти свой путь сам. Каждый должен услышать свой сигнал. И когда он услышит, он поймет. Уход– это не предательство. Уход– это возвращение домой, к себе. Пусть ваш путь будет светлым, пусть ваша душа будет свободной. И пусть вы никогда не забудете, любить других важно, но любить себя– это не меньшая святость. Шалом вам, мир вам, и пусть этот мир начнется внутри вас. Спасибо, что были со мной в этой истории. Идите с миром.